Глава 646. Формация позолоченного меча. Хань Ли начал медитировать без каких-либо дальнейших размышлений и начал распространять ци по всему своему телу. Ледяное ощущение в его глазах стало усиливаться. Если бы кто-то сейчас увидел Хань Ли, он бы заметил, что глаза того были покрыты словно синим светом. Через час ледяное ощущение в глазах постепенно исчезло, и Хань Ли вздохнул с облегчением. Его веки дрогнули, и он открыл глаза. Он бессознательно огляделся по сторонам с сомнением на лице. Оглядевшись, Хань Ли пробормотал про себя. Кажется, ничего не изменилось. Неужели это неэффективно? Немного подумав, он влил в глаза духовную силу и еще раз огляделся. Синий свет заискрился от его глаз. «Ай!» — невольно вскрикнул Хань Ли. Он увидел ограничительные заклинания в его тихой комнате, а его глаза были окрашены в голубой цвет. Эта сцена поразила его, а затем его видение пришло в норму. Хань Ли взглянул на шар духовной воды, который все еще плавал перед ним, и подумал, неудивительно, что культиваторы на стадии формирования ядра не заинтересованы в духовной воде просветления. Ее способность видеть сквозь что-либо малоэффективна. Существует много дополнительных магических техник, с помощью которых они смогут получить более сильный эффект. Однако это результат единоразового использования духовной воды просветления. Возможно, если я буду периодически использовать, мои глаза приобретут чудесные способности. Буду с нетерпением ждать этого. Недолго думая, Хань Ли использовал оставшуюся духовную воду просветления, повторно очистив глаза. Этого количества духовной воды было достаточно для более чем 10 низкоранговых культиваторов, но для нынешнего уровня культивации Хань Ли этого хватило всего на несколько раз. Полностью поглотив всю духовную воду, Хань Ли все равно не заметил никаких изменений. Но как только он сосредоточил в своих глазах духовную силу, в них внезапно появился синий свет. Его способность видеть через ограничительные заклинания ничуть не улучшилась. Хотя Хань Ли знал, что для этого требовалось много времени, он был огорчен такими результатами. Это был слишком медленный процесс. На второй день Хань Ли немного поболтал с Серебряной Луной, а затем в уединении и достал золотую страницу, на которой было записано искусство владения лазурным мечом. Это искусство меча было комплексом из 30 слоев. Это искусство содержало в себе божественные способности сущности лазурного меча, оборонительного щита и технику отражения мечей. Первые две техники были совершенно обычными. Хотя они были просты в использовании, они не обладали выдающейся силой. Однако Хань Ли был доволен техникой отражения мечей. Он использовал эту божественную способность для внезапного нападения и благодаря ей смог невероятно быстро завершить множество битв. Однако, поскольку его противники были действительно слишком мощными, мощи этого искусства меча нельзя было отобразить должным образом. Он был уверен, что любой обычный культиватор того же ранга, что и он, не смог бы заблокировать несколько сотен мечей, которые окружали его. Они были мгновенно уничтожены. Со временем он культивировал это искусство до 10-го слоя и теперь мог использовать новые божественные способности. Это было довольно смешно. Теперь у него было полное собрание искусства владения лазурным мечом с золотой страницы, но последний отрывок, содержащий последние божественные способности, был тогда скрыт от него, возможно, по замыслу создателя страницы. Хотя он ясно знал, что там содержится информация о божественных способностях этого искусства, его уровень культивации в то время был мелким. Даже находясь на поздней стадии формирования ядра, он не мог прочитать об этой божественной способности. Когда Хань Ли впервые получил заклинания культивации для 13 слоев, он обнаружил, что сейчас для него эти заклинания были недоступны. Хотя он и перечитал их несколько раз, он не смог даже понять их, не говоря о том, чтобы культивировать. Казалось, он должен был достигнуть стадии трансформации божества, прежде чем он сможет понять скрытые божественные способности. Тогда Хань Ли это не волновало. Из-за страха перед учениками секты, которые преодолевали свои пределы в стремлении к большей власти, в мире культивации обычным делом считалось устанавливать ограничения на наследие. Хань Ли прекрасно понимал, что, когда его культивация достигнет высокого уровня, он сможет понять способ культивации божественной способности. Теперь, когда он достиг стадии зарождающейся души, с чтением методом культивации божественной способности не должно было быть никаких проблем. С этой мыслью Хань Ли подбросил золотую страницу в воздух и выпустил лазурный туман из своего рта, поднимая золотую страницу в воздух, словно перо. Затем он взмахнул пальцем, ударяя по золотой странице лазурным туманом. Золотая страница поглощала свет, испускаемый лазурным туманом. С нынешней духовной силой Хань Ли проделывал это гораздо быстрее, чем годна он был на стадии заложения фундамента. Спустя мгновение золотая страница поглотила достаточно лазурной сущности и засверкала золотым светом.
На странице тут же стали появляться иероглифы размером с муравья. При виде этого Хань Ли протянул руку к золотой странице и притянул ее к себе. Внезапно линия световых иероглифов стала вливаться в голову Хань Ли. Хань Ли принял их со спокойным выражением на лице. Теперь он мог четко видеть ту часть искусства владения лазурным мечом, которую раньше вовсе не мог прочесть. Недолго думая, он убрал золотую страницу и закрыл глаза, изучая новые приобретенные божественные способности. Формация позолоченного меча. Что это? Может ли это как-то связано с ограничительными заклинаниями? Хань Ли просмотрел информацию, и слова «формация позолоченного меча» сразу же всплыли в голове в виде огромных золотых букв. Это очень удивило Хань Ли. В его духовном чутье стали появляться слабые золотые иероглифы, и он начал понимать заклинания. Он просидел, скрестив ноги, целых 3 дня и совершенно не двигался с места. За это время выражение на лице Хань Ли постоянно менялось. У него на лбу то и дело выступали капли пота. С наступлением 3-го дня Хань Ли успокоился. Он вздохнул с мрачным выражением на лице, открыл глаза, в которых отражалось глубокое раздумье. Он поджал губы и пробормотал: «Эта формация меча просто невероятна. Даже если я получу треть от описанной силы, я смогу беспрепятственно путешествовать по всему южному небесному региону». Хань Ли продолжал бормотать: «Однако, чтобы овладеть этой способностью, мне понадобится не 1 год. Мне нужно как минимум 100 световых мечей, чтобы я смог использовать эту способность». Неудивительно, что 2 золотые страницы так связаны между собой. На одной описаны заклинания, на облачные бамбуковые мечи. Одна страница без другой теряет весь смысл. Очевидно, что техника отражения мечей была создана специально для формации позолоченного меча. В противном случае эту формацию невозможно создать. Конечно, чем мощнее летающие мечи, чем их больше, тем мощнее формация. Хань Ли считал, что со временем он сможет создать 4 отражения меча от каждого из 72 облачных бамбуковых мечей, образуя грандиозный меч, состоящий из 360 мечей. И если бы в эту формацию попал культиватор на средней стадии зарождающейся души, он бы не смог сбежать оттуда абсолютно невредимым, если бы ему удалось выжить. Кроме того, как только его собственный уровень культивации разовьется больше, он сможет создать еще больше мечей, что даст ему возможность убивать даже культиваторов на поздней стадии зарождающейся души. Но помимо достаточного количества мечей, он должен использовать божественную способность и снова усовершенствовать свои облачные бамбуковые мечи с помощью материала, известного как золотая сущность. Хань Ли знал об этом материале, поскольку во всем мире культивации он был известен как выточенное золото. Это было такое же редко встречающееся сокровище, как и кусок изысканного кристалла, который Хань Ли заполучил от огненно-железных муравьев. Некоторые говорили, что золотая сущность была дороже. Даже если использовать маленький кусок золотой сущности для усовершенствования магического сокровища, его мощность увеличивалась в несколько раз. Для культиваторов с искусством владения мечей это было вопросом жизни и смерти. Однако это было довольно хлопотно для Хань Ли. Даже если один меч требовал небольшого количества золотой сущности, у него было 72 меча. Где Хань Ли мог взять такое количество выточенного золота? В конце концов, когда кто-то находил золотую сущность, ее сразу же использовали для усовершенствования магических сокровищ или обменивали на необходимые предметы. Не говоря уже о небесном южном регионе, этот заветный материал даже в области моря рассеянных звезд практически никогда не появлялся. Вряд ли он мог просто купить у кого-то такой редкий материал. Сейчас создать формацию позолоченного меча было так же невозможно, как поймать отражение луны в воде. Подумав об этом, Хань Ли горько усмехнулся и решил отложить ее создание на потом. Затем он достал нефритовую коробку из мешка для хранения и открыл ее. Оттуда послышали раскаты грома, и вырвался золотой светящийся шар. Небесное ледяное пламя. Когда Хань Ли взглянул на это драгоценное сокровище, выражение на его лице стало угрюмым. С его нынешним уровнем культивации он мог попробовать усовершенствовать небесное ледяное пламя. Если бы он смог успешно усовершенствовать его, он заполучил бы небесный котел. Глава 647. Подготовка к путешествию. Поскольку небесное ледяное пламя могло уничтожать даже культиваторов зарождающейся души, Хань Ли не смел быть с ним небрежным. У него было несколько техник культивации дьявольского огня, но он решил выбрать одну из секретных техник глубокого инискусства, поскольку считал его надежным. Решившись на это, Хань Ли пристально взглянул на золотой шар молнии и протянул к нему палец. Разряд молнии внезапно вырвался с кончика его пальца и выстрелил в золотой шарик. Внезапно золотой шар несколько раз дрогнул и втянул в себя разряд молнии. Золотой шар стал сверкать еще ярче.
Хань Ли сел под ним и взглянул на него, слегка прищурившись. В этот самый момент он стал складывать руками сложные жесты. Плотные дуги золотой молнии с раскатами грома засверкали вокруг золотого шара, создавая непроницаемую сеть молний. После того, как молния окружила золотой шар, все в комнате замерло. В этот момент Хань Ли вздохнул и соединил свое духовное чутье с божественной дьявольской молнией, которая окружала небесное ледяное пламя. По всей комнате раздался грохот, а золотая сфера начала ослепительно сверкать. В следующее мгновение из золотой сферы вырвались тонкие дуги, освобождая сеть, сковывающую ее, за которой показалась синяя полупрозрачная жемчужина. Эта жемчужина беспрерывно вращалась. Хань Ли затаил дыхание при виде небесной ледяной жемчужины. Поскольку Хань Ли лично был свидетелем ее силы, его сердце непроизвольно задрожало. Как только ледяная жемчужина появилась, Хань Ли, недолго думая, выплюнул лазурный летающий меч из своих губ и на мгновение сжал его руки. Плотный удар молнии внезапно вырвался из его рук, ударив по ледяной жемчужине одновременно с атакой летающего меча. Жемчужина распахнулась, издав грохот. Вспыхнув ярким светом, жемчужина превратилась в нестабильную сферу голубого пламени. Сфера пламени стала расширяться, постепенно превратившись в синий цветок размером с кулак. Одновременно с этим на стенах комнаты появился иней, мгновенно окутав всю комнату льдом. Однако Хань Ли был готов к этому. Хотя на его лице появилось торжественное выражение, он оставался спокойным, плотный слой синего света надежно защищал его тело. Благодаря его культивации, на стадии зарождающейся души Хань Ли полностью мог защитить себя от ледяного пламени. Хань Ли почувствовал облегчение, увидев, что ледяная ци не смогла проникнуть в барьер, защищавший тело, и глубоко вздохнул. Сеть божественной дьявольской молнии тут же отступила назад и окутала голубой световой цветок. Световой цветок снова начал меняться, сопротивляясь воздействию молнии. Увидев, что небесное ледяное пламя было ограничено, Хань Ли глубоко вздохнул и начал перемещать свое духовное чутье. Через мгновение, как Хань Ли направил свое духовное чутье, из крохотного отверстия золотой сети послышались раскаты грома. Однако в это же мгновение из отверстия выскочила искра голубого пламени и выстрелила в сторону Хань Ли, словно обладая интеллектом. Хань Ли тут же сжал руки в жесте заклинания и закрыл глаза. С его макушки стала излучаться лазурная ци, а затем появилась зарождающаяся душа размером с дюйм. Лицо зарождающейся души было напряженным. Как только она появилась, она тут же уставилась на приближающуюся искру голубого пламени и сцепила руки между собой, выпустив две полосы ослепляющего лазурного света. В тот же самый момент она выплюнула шарик света размером с кулак. В результате получилось 3 потока лазурного света, летевших навстречу синему пламени. В тот момент, когда лазурное и синее пламя столкнулось, синее пламя было мгновенно окутано лазурным светом. Хотя синее пламя сильно сопротивлялось, искра была слишком мелкой, чтобы противостоять потоку лазурного пламени. Но несмотря на то, что синее пламя было зажато в тиски, они продолжало рассеивать свет. Когда зарождающаяся душа увидела, что пламя успешно захвачено, на ее лице появилась улыбка, и она тут же приманила пламя к себе лазурным светом. На мгновение в глазах зарождающейся души мелькнул след сомнений и страха, но в ее глазах тут же сверкнула яркая вспышка и захватила лазурный свет, притягивая его к себе в рот вместе с пламенем внутри него. Вскоре после этого из ее тела вспыхнул лазурный свет, и зарождающаяся душа обратно влетела в голову Хань Ли, исчезнув в тумане. Веки Хань Ли дрогнули несколько раз, но выражение его лица не изменилось, как будто он спал. Однако его зарождающаяся душа сидела, скрестив ноги, внутри его дантяня. Ее руки были сцеплены в жесте заклинания. Полгода спустя Хань Ли вышел из тихой комнаты с мрачным выражением на лице. Небесное ледяное пламя действительно было свирепыми. Хотя он пытался усовершенствовать только искру пламени, ему для этого потребовалось целых полгода напряженной культивации. Однако из-за температуры пламени ему было нужно культивировать его внутри своего тела еще год, прежде чем он смог бы реально контролировать его. Чтобы предотвратить любые неудачи, Хань Ли в это же самое время не мог заниматься усовершенствованием небесного ледяного пламени. Разумеется, он и не думал о том, чтобы попробовать открыть небесный котел. Причина, по которой Хань Ли пришлось покинуть свою уединенную культивацию, заключалась в том, что ему нужно было встретиться с седовласым стариком и культиватором Лу. Он хотел узнать, есть ли у кого-нибудь из них какая-либо информация о золотой сущности. Кроме того, он планировал на некоторое время покинуть секту дрейфующего облака и совершить поезду в государство Юань, чтобы выполнить свое обещание с Синь-Жуинь. С его нынешним уровнем культивации, уничтожение какого-то клана культивации было как проще простого. Стоит сказать, что клан Фу из секты Павильона сотен возможностей и клан Фу из государства Юань действительно были связаны.
Клан Фу из государства Юань-Ву был побочной ветвью клана Фу в секте павильона сотен возможностей. Однако два клана значительно отдалились друг от друга с течением времени, и клан Фу из государства Юань-У присоединился к дьявольскому Да, что вызвало негодование у главной ветви клана, поскольку они состояли в альянсе Небесного Да. В результате обе стороны урезали отношения друг с другом. Хань Ли не сильно пострадал от такого поворота событий. Хотя государство Юань-У принадлежало дьявольскому Да, в этой стране мало что могло остановить его. Покинув свою пещерную резиденцию, Хань Ли заглянул в пещерную резиденцию Мупейлин. Девушка упорно культивировала, и, судя по ее счастливому выражению на лице, казалось, она добилась больших успехов. Довольный ее результатами, Хань Ли решил покинуть ее, не беспокоя. Затем он направился прямо к главной горе секты дрейфующего облака. 6 часов спустя Хань Ли молча покинул пещерную резиденцию седовласого старика. Хотя у старика не было никакой конкретной информации о золотой сущности, он сказал ему, что через 2 года состоится грандиозная ярмарка в Объединенном государстве 9 наций. Это была самая большая ярмарка во всем небесном южном регионе. Множество редких материалов со всего небесного южного региона можно было встретить на ней. Большая часть культиваторов зарождающейся души каждый раз посещали эту ярмарку. В конце концов, культиваторы зарождающейся души больше всех нуждались в драгоценных материалах. Поскольку обычные материалы и лекарственные растения и так были под их надзором, единственное место, где они могли приобрести редкие материалы, это подобного рода ярмарки. Причина, по которой ярмарка должна была состояться в Объединенном государстве 9 наций, состояла в том, что это государство считалось нейтральным. Из-за угрозы воинов-заклинателей племени Мауланей, остальные 3 державы не боялись, что Объединенное государство 9 наций замышляет какие-то недобрые планы. Вот почему у культиваторов этих 3 держав не было никаких опасений по поводу участия в выставке. В настоящее время Хань Ли оставалось только надеяться, что золотая сущность появится на этой ярмарке. В противном случае он не мог знать, когда он сможет использовать формацию позолоченного меча. Возможно, ему даже придется посетить легендарную Великую Империю Цзинь, но она располагалась действительно слишком далеко. Поговорив с седовласым стариком о золотой сущности, Хань Ли не стал ему говорить, куда направляется. Он сказал только, что на время своего путешествия ему придется покинуть секту. Услышав это, седовласый старик ничуть не удивился этому. Он только сказал, чтобы тот не забывал о своей принадлежности к секте и назвал пару имен культиваторов зарождающейся души, которых ему не следует оскорблять. В этот момент Хань Ли снова услышал имя этого небесного эксцентрика. Хань Ли очень заинтересовался этим культиватором, поэтому запомнил его имя. Затем он поблагодарил старика и ушел. Утром следующего дня Хань Ли оставил свои самые важные предметы в своей резиденции в пещере на своего человека и запечатал пещерную резиденцию, используя ограничительные заклинания. Затем он покинул горы мечтательных облаков и полетел в направлении государства Юань-У. Клан Фу в государстве Юань-У когда-то славился как одна из 3 великих сект в этой стране. Когда дьявольская Да вторглась в это государство, клан совершенно не стал сопротивляться их вторжению, а наоборот, стал активно сотрудничать с ними. В результате чего клан Фу совершенно не пострадал от вторжения и получить огромные возможности к процветанию. Подавив другие кланы, он стал кланом номер 1 в государстве Юань-У. Поскольку клан Фу часто отдавал своих учеников в секту дьявольского пламени и даже отдавал своих одаренных женщин клана в верхний эшелон секты дьявольского пламени в качестве наложниц, они были полностью подчинены секте. В результате клан Фу получил поддержку секты дьявольского пламени и стал доминирующей властью в государстве Юань-У. Последние 100 лет клан Фу находился в процветании. Глава 648. Группа из 3 человек. Главная крепость клана Фу была расположена глубоко в горном хребте на западе государства Юань-У. Этот горный хребет назывался горами Пурпурной дороги, поскольку фиолетовый туман окутывал гору на протяжении всего года. Если смертные попадали в этот туман, для них не было дороги назад. Если они оставались в этом тумане слишком долго, у них разбухало горло и начинало жечь глаза. При длительном контакте с туманом они умирали от яда. Хотя местные жители знали об опасности этого тумана и избегали его, но нередко путешественники погибали в этом тумане. Клан Фу знал о смертных, погибающих в этом тумане, но закрывал на это глаза. Смертные в любом случае умирали. Клан Фу планировал усилить формацию фиолетового ядовитого облака, требуя от смертных, чтобы те приглашали одновременно несколько мастеров создания ограничительных заклинаний. Кроме того, тем смертным еще повезло, если они погибли от этой формации. В последние несколько дней фиолетовые облака на горе Пурпурной дороги выглядели как обычно, что внутри формации поднялось волнение.
Иногда снаружи тумана появлялись культиваторы и что-то кричали. Затем они получали блестящее красное приглашение и исчезали в тумане. Рядом с горой Пурпурной дороги располагалось небольшое поселение смертных, город под названием Тайхэ. Город по площади занимал всего 5 километров, а его население не превышало 10 тысяч. Однако в нем были все удобства, которые бывали в городах, а именно гостиницы и рестораны. Аэр был лакеем в одной из 2 гостиниц города Тайхэ. Хотя ему было всего 19 лет, он работал официантом уже 4 года. Он стоял у входа в гостиницу и удрученно здоровался с людьми, которые проходили мимо. Это было не потому, что Аэр был ленивым, а потому, что погода была жаркой. За долгий рабочий день на жаре у него уже не было сил. Даже его хозяин, собственник гостиницы Лю, ничего не мог сказать в ответ на его унылую манеру. Хотя у него на лице было недовольное выражение, ему ничего не оставалось, кроме как проворчать на него и продолжить заниматься отчетами по деньгам. Аэр взглянул на белые облака в небе и выругался про себя. Затем, опустив голову, он пробормотал что-то так, чтобы его никто не мог услышать с ленивым выражением на лице. Он размышлял над тем, стоит ли ему воспользоваться рассеянным вниманием хозяина гостиницы Лю, чтобы спросить на кухне стакан холодной воды, чтобы хоть немного охладиться от удушающей жары. Однако внезапно небо потемнело, и он почувствовал холод. Аэр был удивлен произошедшему изменению и поднял голову к небу. Внезапно он обнаружил, что перед ним появилось 3 неизвестных эксцентриков. Один из мужчин был в конопляной одежде и высокой шляпе. Он был низким и толстым, из-за чего напоминал большой шар. Другой был лысый мужчина с пронзительным взглядом. Последним был мужчина с длинными волосами, которые закрывали его лицо. Из-под волос виднелся леденящий душу взгляд. Работая лакеем столько лет, Аэр знал, что нужно делать. Он тут же улыбнулся и сказал: «Дорогие гости, вы желаете остановиться в нашей гостинице?» Благодаря его многолетнему опыту он уже знал, что эти 3, несомненно, были щедрыми клиентами, несмотря на их дьявольскую внешность. Низкий толстяк впился в него своими маленькими глазами и достал большой кусок серебра. Он сунул его в грудь лакея и нетерпеливо проговорил: «Что за чушь ты несешь? Чего ради мы бы подошли к гостинице, если бы не собирались остаться в ней? Живее, подготовь нам комнату на 2 этаже, а также обед и вино высшего качества». Не дожидаясь ответа Аэра, на улицу выскочил хозяин гостиницы Лю и тут же вытащил из-за пазухи Аэра кусок серебра, а затем с заискивающим выражением на лице сказал: «Да, да. Пожалуйста, проходите, господа. Мы сейчас же доставим вам обед и вино. Аэр, быстрее, подготовь им комнаты». Да, хозяин, хотя действие хозяина вызвало у него глубокое негодование, Аэр мог только смириться с этим. Он глубоко вдохнул и позволил ему забрать серебряный кусок. Он не мог ничего с этим поделать, поскольку у него не было никаких других навыков, кроме навыка лакея, а в городе было всего 2 гостиницы. Выругав про себя хозяина, Аэр проводил 3 в комнату на 2 этаже. Как только Аэр ушел, на улице снова стало жарко. Это внезапное изменение настолько смутило его, он почесал затылок в раздумье. Обед и вино были подготовлены Аэром и другими слугами. Культиваторы ждали за столом в полной тишине. Аэр был озадачен, увидев их. Культиватор с растрепанными волосами холодно взглянул на него, словно что-то заметил. Аэр мгновенно почувствовал, как у него по спине пробежал холодный пот. Его сердце задрожало, и он поспешил покинуть комнату. Покинув комнату, он снова встал у двери у входа в гостиницу, но сердце его продолжало бешено колотиться. В этот момент 3 в комнате, наконец, заговорили. Чувствуя, что снаружи никого нет, низкий толстяк усмехнулся и заговорил с мужчиной с растрепанными волосами: «Старый друг Хань, зачем ты напугал смертного? Он тебе неприятен?» Мужчина с растрепанными волосами ответил: «Да ничего такого, просто у этого лакея есть духовные корни. Он смог бы достичь 4 уровня стадии концентрации Ци». На лице толстяка появилось удивление: духовные корни. Удивительно, что брат Хань способен видеть духовные корни без какого-либо физического контакта. Похоже, брат Хань довольно опытный человек. Культиватор с растрепанными волосами взглянул на толстяка и сказал: «Мой уровень культивации не выше, чем у вас, господа даосы. Просто я культивировал секретную технику». Толстяк вздохнул и горько засмеялся: «Брат Хань слишком скромный. Но у этого юноши нет шансов в мире культивации. Даже если ему удастся каким-то образом достичь стадии заложения фундамента, как и у нас, без поддержки секты он будет просто диким одиноким волком, над которым будут насмехаться культиваторы его ранга. Мы сами пришли в гору Пурпурной дороги, чтобы поздравить предка клана Фу с днем рождения и посмотреть, есть ли у нас возможность присоединиться к секте.
Если мы сможем поймать к секте дьявольского Да и клану предка, нам очень повезет. Очень жаль, что мы, бродячие культиваторы, можем прийти в замок клана Фу только в его день рождения. Нам ждать еще месяц. Культиватор с растрепанными волосами равнодушно хмыкнул и кивнул головой, словно не желая продолжать этот разговор. Толстяк и лысый мужчина переглянулись между собой. Лысый человек широко открыл свои круглые глаза и проговорил шепотом: «Брат Хань, хотя мы собрались вместе, только чтобы оказать наше почтение клану Фу, но за последние несколько дней мы поняли, что, хотя ты и бродячий культиватор, у тебя уровень неординарная техника культивации. Где ты мог культивировать ее ранее? Раньше мы никогда не слышали твоего имени». После того, как большой лысый мужчина сказал это, глаза толстяка сверкнули, и он уставился на Ханьля. Лицо культиватора с растрепанными волосами не изменилось, он равнодушно ответил: «Я когда-то был культиватором государства Юэ. Я недавно прибыл в государство Юань-У, так что нет ничего удивительного, что вы, господа, не слышали обо мне». Толстяк моргнул и спросил: «Государство Юэ? Разве оно не на территории секты Духовного Призрака? Почему брат Хань не попытался вступить в эту секту, вместо того, чтобы перебраться в наше государство Юань-У?» Культиватор с растрепанными волосами спокойно ответил: «Я действительно пытался, но у меня не вышло. Учитывая, что секта Духовного Призрака одна на всей территории государства Юэ, они не терпят бродячих культиваторов. Вот почему я прибыл сюда, дабы попытать удачу. Однако я никак не ожидал, что мое прибытие совпадет с празднованием дня рождения предка клана Фу. Так что я не могу позволить такой возможности ускользнуть у меня из-под носа». «Вот как? Наверное, трудно тебе пришлось», — толстяк хихикнул и больше ничего не стал спрашивать. Вместо этого он начал рассказывать слухи, которые сейчас ходили в мире культивации. Как только вино и еда закончились, культиватор с растрепанными волосами попрощался и решил отдохнуть в соседней комнате. Как только культиватор с растрепанными волосами вышел из комнаты, сияющая улыбка толстяка мгновенно исчезла, а на лице появилось злобное выражение. Он внезапно вынул талисман из своего халата и сделал жест заклинания руками. По вспышке света талисман растворился и окутал комнату мягким светом. Это был талисман звукоизоляции. Как только талисман активировался, большой лысый человек поспешно спросил: «Брат Ло, ты считаешь, что мальчик действительно бродячий культиватор?» Толстяк ухмыльнулся и погладил жир под подбородком, а затем зловеще сказал: «Конечно нет. Он, скорее всего, ученик маленькой секты». Глава 649. Тайные зловещие планы. Толстяк продолжил с гордым выражением на лице: «Разве ты не видел его магический инструмент, когда мы путешествовали вместе? Очевидно, это высокоранговый магический инструмент. Кроме того, у него на поясе висит несколько сумок для хранения, которые забиты до отказа. Там даже есть сумки для хранения духовных зверей. Откуда у бродячего культиватора может быть такое богатство? Понятно, что этот культиватор — выходец из небольшой секты. Будь из большой секты, он был бы слишком надменен, чтобы путешествовать с такими, как мы. Кроме того, он не вынул пригласительный билет, чтобы войти в гору Пурпурной дороги. Хе-хе. В конце концов, учитывая, насколько могущественна дьявольская Да, культиваторы из небольших сект не посмеют действовать открыто. Все они маскируются под бродячих культиваторов, боясь навлечь на себя гнев дьявольского Да и бедствие на их клан на все грядущие поколения. Вот почему мы никогда не слышали о нем, несмотря на его уровень культивации и магические инструменты. В глазах лысого мужчины сверкнула жадность, и он потер руки от нетерпения. «Судя по тому, что ты сказал, мы можем спокойно напасть на него, ни о чем не беспокоясь. Хотя он несколько настороженно относится к нам, он никогда не догадается, что мы скрываем наш настоящий уровень культивации. Поскольку мы два культиватора на средней стадии заложения фундамента, нам не составит труда убить одного культиватора на ранней стадии заложения фундамента. Этот парень сам навлек на себя смерть, как только встретил нас двоих». Толстяк облизнул толстые губы и зловеще сказал: «Конечно, но для того, чтобы добиться успеха, нам нужно снизить его бдительность настолько, насколько это возможно. Такая атака потребует меньше усилий. Давай подождем, пока до дня рождения предка клана Фу не останется пара дней, а затем нападем на него». «Да, так и сделаем. Даже если кому-то из нас не удастся войти в клан секты, мы все равно получим немалую прибыль». На лице лысого мужика появилась зловещая ухмылка. Толстяк усмехнулся и сказал: «Хе-хе, конечно. Разве мы можем упустить удачу, когда она сама стучит к нам в дверь?» Пока те двое планировали убить мужчину с растрепанными волосами, этот мужчина спокойно сидел в другой комнате. Они и не подозревали, что он мог слышать их слова, несмотря на звукоизоляционный барьер.
Хань Ли открыл глаза, в которых засиял холодный блеск. «Ну, раз вы сами суд смерти, то не обвиняйте меня в безжалостности». Затем он снова закрыл глаза и продолжал культивировать ци. По правде говоря, Хань Ли прибыл в государство Юань-У 2 месяца назад. Он побывал во многих странах праведного и дьявольского да, но, будучи культиватором зарождающейся души, он мог спокойно скрывать свой уровень культивации и менять внешность. После того, как Хань Ли прибыл в государство Юань-У, Хань Ли не стал сразу активно действовать. Вместо этого он стал собирать информацию о клане Фу в местном торговом городе и у бродячих культиваторов. В результате Хань Ли нашел довольно неприятную информацию о клане Фу. Это произошло не потому, что в клане было 3 культиватора стадии формирования ядра, убить которых было не так просто, но и потому, что множество учеников клана Фу находились в секте дьявольского огня. Несмотря на свои нынешние способности, он не мог напрямую сражаться с сектой дьявольского пламени. И если он не убил весь клан Фу разом, в один день клан мог восстановиться и снова стать известным, в результате чего его обещание Синь-Жуинь нельзя было считать выполненным. Пока Хань Ли продумывал план своих дальнейших действий, по всему государству Юань-У распространились слухи о праздновании дня рождения предка клана Фу. Услышав это, Хань Ли очень обрадовался. Поскольку лорд клана Фу созвал всех учеников клана, чтобы они оказали предку свое почтение, то и ученики из секты дьявольского пламени также должны были вернуться в замок клана Фу. Это была идеальная возможность покончить со всем кланом Фу разом. Однако, учитывая нынешнюю власть клана Фу, кто попало не мог участвовать в праздновании. Нужно было быть либо культиватором из клана, либо быть членом дьявольского да. Бродячие культиваторы должны были быть на стадии заложения фундамента, если хотели войти в замок. Изучив все детали, Хань Ли начал терпеливо ждать оставшийся месяц. Что касается пары культиваторов, с которыми он путешествовал, они сразу же заметили, что Хань Ли обладает необычным магическим инструментом. Когда они услышали, что Хань Ли также направляется в замок клана Фу, они с радостью подняли приглашение путешествовать вместе. Хань Ли одного взгляда было достаточно, чтобы догадаться об их злых умыслах, однако с его нынешним уровнем культивации ему было нечего бояться этих двоих. Вот почему он согласился путешествовать с этими двумя, чтобы без лишних подозрений попасть в замок клана Фу. Но он не ожидал, что для входа в гору Пурпурной дороги нужно приглашение. Бродячие культиваторы могли войти только в день празднования. Хотя это удивило Хань Ли, для него это не имело большого значения. В конце концов, этот день должны были собраться вместе все члены клана Фу. Если бы он решил начать действовать раньше, он мог упустить несколько человек. Пока он просто оставался в гостинице и не думал о том, что ему делать с культиваторами, которые хотели убить его. Но если культиваторы бы потеряли терпение, Хань Ли не собирался проявлять к ним милосердие. В последующие дни Хань Ли и пара демонов Пен Yi совершили несколько поездок по городу и вернулись в гостиницу вечером, чтобы культивировать. Время празднования день рождения клана Фу приближалось. За эти несколько дней эти двое старались максимально сблизиться с Хань Ли, были с ним вежливы и даже называли «брат Хань», словно они были друзьями в течение многих лет. Хотя большинство бродячих культиваторов привыкли быть на природе, некоторые все же предпочитали пребывание с удобствами в гостиницах города. В результате Хань Ли встретил еще нескольких культиваторов в этой гостинице. Когда эти культиваторы столкнулись с Хань Ли и двумя культиваторами рядом с ним, они изменились в лицах и стали избегать их. Хань Ли не знал, стоит ему смеяться над этим или плакать. Оказалось, что его товарищи имели довольно известную репутацию среди бродячих культиваторов. Когда пара демонов Пен и увидели это, они боялись, что Хань Ли что-то заподозрит, и придумали рассказ о том, что они просто не смогли ужиться с другими культиваторами. В результате они оба под различными предлогами не позволяли ему разговаривать с кем-то еще. Хань Ли же был совершенно безразличен к их рассказу. Однако толстяк все же сомневался в том, что у Хань Ли не закрались какие-либо подозрения. 2 дня спустя 2 культиватора внезапно позвали Хань Ли посетить живописный участок неподалеку вместе ними. Они сказали, что это место поистине захватывающее, так что Хань Ли просто не может пропустить это. Когда Хань Ли услышал их приглашение, он понял, что эти двое планируют атаковать. Недолго думая, он согласился пойти с ними в это живописное место. Поскольку поблизости было слишком много культиваторов, им пришлось придумать причину вытащить Хань Ли за 50 километров от города к небольшой отдаленной горе. Как только они приземлились, толстяк заговорил с сияющей улыбкой на лице: «Брат Хань, смотри. За этой горой расположена небольшая долина. Ее пересекает река с кристально чистой водой, а по берегам растут лекарственные растения». Это абсолютно, глядя на равнину, старик пытался придумать красноречивые слова, чтобы описать окружающее пространство. Слушая это, Хань Ли насмехался над ними про себя. На этой горе действительно была долина.
Но помимо удивительного пейзажа, там были еще и духовные колебания скрытой ограничительной формации. Эти духовные колебания, были довольно слабыми, но для его мощного духовного чутья они были ерундой, раз установили для этого специальную формацию. Если бы Хань Ли действительно был обычным культиватором стадии заложения фундамента, но сейчас он мог спокойно расправиться с этими двумя, даже если бы он вошел в эту тайную ограничительную формацию и подвергся нападению со стороны этих двоих. Дослушав толстяка, Хань Ли небрежно взглянул на него и таинственно улыбнулся им двоим. Да, этот пейзаж неплох, и здесь никого нет. Судя по всему, мне нет надобности идти в долину. Здесь тоже очень хорошо. Что скажете? Никто бы не потревожился, если бы вы убили кого-то здесь и избавились от его останков. Никто бы и не заметил. Когда толстяк услышал Хань Ли, он изменился в лице и смущенно заговорил: «Брат Хань, что ты имеешь в виду? Кажется, ты нас неправильно понял», однако его пухлые руки уже переместились в сумку для хранения. Что касается большого лысого человека, на его лице появилось дикое выражение, и он молча переместился на сторону Хань Ли, сжав руки. Хань Ли слегка пошевелился, но в основном продолжал стоять на месте с безмятежным выражением на лице. Когда толстяк увидел это, у него появилось плохое предчувствие. Однако было уже слишком поздно отступать, и он просто перешел в наступление одновременно с лысым человеком. Глава 650. Пробуждение демона. В тот же момент двое мужчин начали атаковать Хань Ли. Внезапно раздался смешок. Хех. Как интересно. Я не думал, что как только проснусь, увижу убийство и грабеж. Но сейчас, глядя на то, как два культиватора стадии заложения фундамента нападают на культиватора стадии зарождающейся души, мне кажется, что я еще сплю. Эти слова были произнесены мягким женским голосом. Когда Хань Ли услышал это, его выражение изменилось. Толстяк и лысый мужчина сразу же побледнели от страха. «Культиватор зарождающейся души!» — вскрикнул толстяк, уставившись на Хань Ли так, словно увидел призрака. Лысый мужчина тоже испугался сначала, но затем, казалось, подумал о чем-то и поспешно закричал: «Это невозможно! Его сообщник пытается нас напугать». Хотя он и пытался убедить себя в этом, он невольно сделал назад 2 шага, глядя на девушку. От его мужества не осталось и следа. На данный момент Хань Ли был гораздо более встревожен, чем эта пара демонов Пенки. По какой-то неизвестной причине он почувствовал, как все его тело покрылось неописуемой дрожью в тот момент, когда его зарождающаяся душа, которая крепко спала в его дантяне, пробудилась в панике. На ее лице появился ужас. Но самым удивительным для Хань Ли было то, что после того, как он просканировал каждый дюйм в радиусе 5 километров своим духовным чутьем, он все равно не смог обнаружить источник голоса. Но, судя по голосу, его владелец должен быть явно рядом. Несмотря на то, что он использовал технику великого развития на стадии зарождающейся души, он не обнаружил говорившего. Неужели этот человек обладал более высоким уровнем культивации, чем он сам? Горло Хань Ли пересохло. Толстяка, казалось, воодушевили слова лысого. Он спокойно огляделся и сказал: «Кто здесь? Как ты смеешь пытаться обмануть пару демонов Пен?» И, сказав это, он окутал свое тело желтым световым барьером, а перед ним самим появился черный щит. Женский голос рассмеялся: «Хе-хе. Если бы вы могли меня увидеть, я бы сгорела от стыда». Однако духовное чутье этого культиватора, зарождающейся души, довольно мощное. Если бы оно было чуть сильнее, он бы смог меня найти. Выражение лица Хань Ли стало угрюмым. Он приложил все усилия, что даже с его исключительным духовным чутьем он не мог обнаружить другого культиватора. Он чувствовал, что это слишком странно. Я немного голодна. Не желаете ли стать моей закуской? Как же давно я не ела культиваторов зарождающейся души». Девушка говорила совершенно спокойным тоном, что резко контрастировало со значением сказанных ею слов. Хань Ли фыркнул и прекратил скрывать свой уровень культивации. Выражение на его лице изменилось. По вспышке лазурного света со всего его тела стало распространяться удивительное давление, а изо рта вылетело множество лазурных огней. Это были 72 облачных бамбуковых меча. Он действительно культиватор зарождающейся души. «Старший, пожалуйста, пощадите нас. Мы были так слепы. Мы не хотели обидеть старшего. Второй брат, что ты делаешь? Не убегай. У нас нет ни единого шанса против старейшины Ханя». Толстяк пришел в восторг, узнав настоящий уровень культивации Хань Ли. Он тут же встал перед ним на колени и стал молить о пощаде. Между тем, лысый культиватор, наоборот, бросился бежать. Он метнулся по небу, превратившись в полоску золотого света.
ты действительно считаешь, что сможешь сбежать, используя талисман золотой стрелой?» Усмехнулся Хань Ли. Он указал пальцем, и в направлении лысого культиватора метнулся летающий меч. В следующий момент он появился рядом с убегающим культиватором. В мгновение полоска лазурного света пронзила лысого культиватора, и сам он упал на землю. Какой позор! Однако душа культиватора стадии заложения фундамента довольно недурна. «Я пробовала их уже 8 раз с тех пор, как проснулась», — с недовольством проговорил женский голос. Когда Хан Ли покончил с лысым человеком, он проигнорировал дрожащего перед ним толстяка и перевел свой взгляд на небольшое дерево неподалеку. В его глазах мелькнул синий свет, и он сказал: «К чему такая таинственность? Ты ведь точно такой же культиватор зарождающейся души, как и я. Раз ты так смело говоришь об этом, может, ты лично хочешь, чтобы я вытащил тебя?» Женский голос остановился на мгновение, а затем холодно продолжал: «Как ты нашел меня? Моя техника световой трансмутации — не то, что может увидеть обычный культиватор зарождающейся души. Неважно, как я тебя нашел, может, ты все же раскроешь свою истинную форму. Или ты хочешь, чтобы я срубил дерево?» Равнодушно проговорил Хань Ли, в то время, как сердце его трепетало. Он совершенно случайно обнаружил источник голоса. Будучи в панике, он стал бессознательно сканировать окружающее пространство, используя способность, предоставленную ему духовной водой просветления. В результате он обнаружил небольшое дерево неподалеку, которое несколько отличалось от других. С решительным сердцем он столкнулся с этим, больше не желая быть обманутым. Обычный культиватор зарождающейся души. А ты довольно смел, раз говоришь таким тоном. Интересно, какой будет твоя душа на вкус, когда я проглочу ее? Угрюмым тоном проговорила девушка. В следующий момент дерево сверкнуло зеленым светом, сжалось и явило собой человека ростом всего в полфута. У этого маленького человека было изысканное лицо и длинные волосы. Однако его тело состояло из зеленого света, а сам человек был совершенно голым. Казалось, этот маленький силуэт был источником девического голоса. Зарождающаяся душа. Нет, я ошибся, приглядевшись, Хань Ли, казалось, потерял решительность. Маленький силуэт взглянул на Хань Ли и медленно сказал: «Зарождающаяся душа». «Хе-хе, ты не ошибся. Но тебе очень повезло первым увидеть меня в таком виде, когда я только что проснулась. Или нет, это мне повезло». Сказав это, маленький силуэт вспыхнул и появился перед толстяком со словами: «Твоя душа хорошо впишется ко мне в желудок, не так ли?» «Нет. Старший, пожалуйста, пощадите меня». Понимая, что этот маленький силуэт был существом на уровне культиватора зарождающейся души, толстяк стал умолять пощадить его, отскакивая и пытаясь убежать. Однако на лице маленького силуэта появилось злобное выражение, и его тело превратилось в шарик зеленого света, который метнулся вслед за толстяком. Спустя мгновение он вышел из тела толстяка в первоначальном виде, за исключением того, что шарик зеленого света стал непрерывно мерцать. Между тем, толстяк из пары демонов Пен и рухнул и больше не поднялся. Маленький силуэт сожрал маленький шар, не говоря ни слова. Затем тело силуэта стало менее прозрачным. Хан Ли больше не мог сохранять спокойствие, видя это. Поджав губы, он резко крикнул: «Ты призрак или человек? Как ты можешь просто так взять и съесть душу?» Он чувствовал, что уровень культивации этого силуэта наравне с ним. Но после того, как силуэт поглотил эту душу, его культивация возросла. Нетрудно было догадаться, что это было результатом какой-то техники. Зеленый силуэт проигнорировал вопрос Хань Ли и вместо этого взглянул на Дантянь Хань Ли, как будто он смотрел прямо на его зарождающуюся душу. На лице силуэта мелькнула жадность, и он пробормотал: «Пора перейти к основному блюду. Как только я съем твою зарождающуюся душу, я смогу прорваться к средней стадии зарождающейся души. Ты хочешь проглотить мою зарождающуюся душу? Боюсь, тебе будет слишком больно». Хань Ли яростно усмехнулся и хлопнул в ладоши. Раздался приглушенный взрыв, сопровождаемый появлением плотных золотых молний между его ладонями. С тех пор, как Хань Ли вошел в стадию зарождающейся души, он смог хранить божественную дьявольскую молнию своих мечей прямо в своем теле. Теперь он мог использовать просто молнию, несмотря на то, что в его теле уже не было 72 мечей. Зеленый силуэт наклонился вперед, увидев золотую молнию в ладонях Хань Ли, и пробормотал: «Золотая молния. Кажется, где-то я об этом слышала, но уже не помню». Хань Ли поднял бровь и равнодушно сказал: «Когда попробуешь, сразу вспомнишь». В этот момент молния в его руках превратилась в питона и яростно набросилась на маленький силуэт. По какой-то неизвестной причине маленький силуэт остался на месте с улыбкой и прямо под атакой питона. Затем по всему силуэту вспыхнули раскаты молнии. Хань Ли прищурился, на его лице не было ни следа радости.
Поскольку его противник осмелился принять удар божественной дьявольской молнии, было очевидно, что он был хорошо подготовлен и не собирался так легко сдаваться. До того, как золотое сияние исчезло, сквозь раскаты грома послышался женский смех. Как я и думала, это божественная дьявольская молния. Как здорово, что культиватор на ранней стадии зарождающейся души обладает таким небесным сокровищем. Однако не думай, я не дьявол или призрачный культиватор. Эти молнии мне нипочём.